Всем привет, я уже на море, и да. Сейчас у нас уже 18:14. Вот эти 14 минут мы занимаемся фигней. Дим, ты что? Куда? А ну давай я тебя закатаю. Покатай, чувак. Ну, как бы в курсе. А тут уже полгода не было, и все забывается. Хотя это не отработка, нужно привыкать. Дима, идем самокат возьмем и идем на самокатах кататься.